Follow it into the night. Добрый день, ребят. Сегодня я решил заняться ремонтом своего автомобиля ВАЗ-2114 2006 года выпуска. По состоянию за свое время машина не сгнила, так же как и арки. То бишь состояние идеальное. Многие, кстати, снимают вот эти подкрылки, но я бы не советовал их снимать, а наоборот устанавливать. В данный момент они защищают ваши арки и не дают им гнить. Какой сегодня будет ремонт? Столкнулся я с такой проблемой. Во время езды идет шорканье с заднего правого колеса. При этом колодки менялись задние совсем недавно. Ну, качество колодок сейчас не очень хорошее. Перепробовал очень много фирм. И случаются такие проблемы, как срывает накладки, ломает их, рвет и всему тому подобное. Звук, конечно, не из приятных. И поэтому сейчас будем вскрывать и смотреть, что в данный момент у нас тут происходит. На поднятую машину слышно только такой звук. Когда едешь, он немного глуховатый. При этом машина тормозит хорошо. Отъездил я с таким звуком где-то неделю, ну потому что не было возможности. Процесс снятия я вам показывать не буду. Скину колесо. Вот, и продолжим с вами съемку, когда я буду снимать. Значит, снял я колесо. Добрались мы с вами до барабана. Значит, чтобы снять задний барабан, не надо писать в комментариях, что зачем рассказывать, как снимать барабан, там, тому подобное, что это каждый знает. Очень многие люди, которые, может быть, первый раз сталкиваются с автомобилем, первый раз сталкиваются с ремонтом автомобиля, не знают, как этого делается. В первую очередь откручиваются направляющие. Вот они, 2 штуки. Их можно открутить либо накидным ключом, либо головкой с трещоткой, вороточком. Но ни в коем случае не откручивайте их рожковым ключом. Потому что если они прикипели, либо попала на резьбу грязь, вы можете слезать здесь резьбу. И потом будет проблематично открутить вот эти вот направляющие. В данный момент я использую трещотку с головкой. Очень удобно. И я откручиваю вот эти вот направляющие. Если у вас будут возникать какие-то вопросы, может быть какая-то другая поломка на автомобиле, я вам сразу скажу, я в этих делах не спец, поэтому много, знаю, много с чем сталкивался. Вы не стесняйтесь, пишите в комментариях, подписывайтесь на мой канал. Я буду разные ремонты производить со своим автомобилем. Потому что машина 2006 года, очень много будет переделок, замен. Тюнингом я не занимаюсь. Машина чисто под завод, без всякого колхоза, без всякого лишнего чип-тюнинга, без ничего. И вы знаете, это довольно-таки очень хорошо и удобно, так сказать. Ничего лишнего. Те, кто подпишется, поставит колокольчик, естественно, вы многое чего увидите. Мы также будем заниматься покраской крыши, так как машина хранится на улице. И уже пошел сверху, как вы видите, на крыше лак. Мы до этого доберемся. Была у меня еще такая беда. У меня был мокрый салон. Вода. Я снимал ковролин. Как вы видите, сейчас тут сухо все.
высушивал салон. Проблема течи была, ребят, из-за вот этой вот резинки. Уплотнительная резинка, текло из-под нее. Но мы ее заменили. И вторая проблема была, вот тут вот находится краник печки. Вот он. Как вы видите, там новый хомутик, новые патрубки и новый кран печки. Я его заменил, прокачал воздушную систему, ну, чтобы прогнать воздух, иначе будет кипеть тосол, и у вас не будет охлаждаться так, как положено в двигатель. Ну, а мы продолжаем сейчас снимать барабан. Смотреть, что-то. Значит, снял я барабан, скинул, снялся он свободно руками. Follow it into the night. В некоторых случаях, скажу вам сразу, если вот здесь, вот тут, по краю, есть большая выработка, то руками вам будет очень тяжело его снять, так как он будет упираться за вот эту часть колодки, феррадо, так называемый. Выбивать я вам не советую молотком и металлическими предметами, потому что, так как барабан дюралевый, вот эти части, они ломаются, и вам придется покупать новый барабан. Значит, вот в чем была проблема. Вот она, сама проблема. Что шумело? И выпала она у нас вот отсюда. Вот. Барабан уже, видимо, не первой свежести. Как машина завод в автосалоне покупалась, так ничего в ней не менялось. Вот видите? Вот он. Вот. Вот она и вся проблема. Колодки сами целые, Follow it into the night. хорошие. Сейчас возьмем металлическую щетку. Все здесь почистим, зачистим. Ну и назад установим барабан. Барабан этот еще походит. То, что вот здесь вот отслаивается, это, ребят, это не проблема. Барабан еще будет ходить и ходить. Просто, естественно, со временем уже местами он отходит. Так-то выработки у него нету сильной. Трещин нету. Follow it into the night. Сильных потертостей тоже нету. Поэтому мы сейчас здесь все зачистим. Поставили мы, значит, будем барабан. Поставили назад направляющий. Теперь слушаем. Все, нету никаких посторонних звуков, шумов. Причина этому была вот эта Follow it into the железяка night. самого барабана. Ребят, и да, скажу вам на будущее, по возможности, если деталь еще может походить, не спешите менять новые детали. Старайтесь оставлять заводские детали от самого производителя. На этой машине, еще раз повторюсь, она 2006 года выпуска. У нее практически все родные детали стоят с автосалона и по сей день они ходят. Менялось сцепление, кран печки, патрубки на нее, хомутики и 3 гранаты, по-моему, менял. Одна граната еще до сих пор с завода. Даже генератор и то заводской. Хотя колечки я буду менять на самом генераторе, только съемные. И я вам покажу, когда буду менять их, обзор на них. Значит, мы назад колесо. И машинка у нас готова. Пишите в комментариях, что бы хотели еще увидеть. Если есть какие-то вопросы, подписывайтесь на меня в Instagram. Ссылочку я оставлю в описании. Отвечу всем, Follow it into the night. если будут какие-то интересные вопросы, так как эту машину я много где что делал, много где что крутил, менял. Вот. Поэтому спрашивайте, интересуйтесь. По возможности даже буду снимать видео, показывать. И также буду отвечать на вопросы и помогать, подсказывать.
Я не профессионал, я такой же любитель, как и многие есть. Но в этом я вам помогу. В чем смогу. Follow it Всего into the доброго. night.